Это социальные сети против реальности. Начнем с Букингемского дворца в Лондоне. Этот дворец известен тем, что является штаб-квартирой британских монархов. А также там живет король и королева. И в реальности, когда вы посетите это место, вы почувствуете себя царем, как будто вы владеете всей этой роскошью. Так что я рекомендую приехать сюда. Далее. Голубая мечеть в Стамбуле. Эта мечеть известна красивой архитектурой как внутри, так и снаружи. И в реальности эта мечеть выглядит еще лучше, чем в социальных сетях. Так что я определенно рекомендую посетить ее. И, наконец, водопад Хавасу в Аризоне. Это место расположено в Гранд-Каньоне и известно красивыми пейзажами. И в действительности это потрясающе великолепное место. Оно является одним из самых красивых природных просторов. Так что вы должны это увидеть.